этой серии мы вернемся к нашему 69-му Чарджеру. И для начала я отвечу на самые ваши важные вопросы в комментариях. Как связан лес и парковка, с которой мы забирали его, и почем мы его купили. Ну, лес связан с той парковкой, то, что мы купили машину не из леса, а у человека, который ее перекупил из леса и привез к себе на парковку, а затем перепродал нам. История же у этой машины, она была 6-7 лет назад привезена под заказ заказчику, и ходят слухи, что этот человек владелец завода Шишкин лес. А Шишкин лес завод находится как раз таки в лесу, в чаще, и там она и стояла. Есть много фотографий, подтверждающие этот факт, и место, где она находилась, туда приезжали люди, пытались ее купить, но все было тщетно. Пока не всплыло объявление на Авто.ру, и мы были первые, кто туда позвонил, и купили ее за 2 миллиона 300 тысяч рублей. А дорого это или дешево, думайте сами. Ну и про планы на этот Чарджер. В этом году мы его оставим как есть. Ну как есть. Мы заказали уже новую тормозную систему, новую подвеску. Все это сюда установим и приведем в порядок мотор с коробкой. А внешне мы повторим машину из известного сериала «Придурки из Хаззарда», где на протяжении целых 140 серий братья Дьюки убили, наверное, 300 автомобилей. В интернете разнится цифра. 300 чарджеров 68, 69 и 70 года. Мы поставим сюда пуш-бар, нанесем логотипы на крышу и двери, полностью повторим облик машины из сериала и поедем на ней кататься. И первым делом в нашем преображении Чарджера генерала Ли станет нанесение на него рисунка, а именно флага конфедерации на крышу и порядкового номера на двери. И в этом нам поможет наш бро Серега. Серег, заходи в кадр, представим тебя. Это один из самых талантливых мастеров, наверное, самый талантливый мастер по пинстрайпингу, нет? Обычно. Короче, самый талантливый мастер по пинстрайпингу в Москве. И сегодня у нас в гостях и будет творить чудо. А что конкретно, вы увидите дальше. Аббревиатуры, немного ее состарили, и теперь можно перейти к следующему атрибуту, это пуш-бар. Для изготовления пуш-бара, или в простонародье на русский кенгурятника, мы используем 2 металлических листа и 2 трубы шириной метр. Сравним с фотографиями и выберем тот дизайн, который нам подходит больше всего. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you
y'all take a look. Вуаля. Don't know what your mama took. Sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Итак, мы доделали боковые пластины креплений. У нас также есть две трубы. И сейчас из этих элементов нам нужно будет сварить пуш-бар. Для этого я зову старшего сварщика по цеху, Дима. Из этих элементов тебе сейчас надо будет сварить единую конструкцию. Мы с тобой все уже замерили. Поэтому прошу, приступай. Я в тебя верю. Говори своего и такой думаю. Своего кого? Своего гуру по сварке. Главного по цеху. Ну а пока Дима варит пуш-бар, я обслужу машину. Я заменю масло, заменю масляный фильтр, промою мотор, а также выставлю зажигание и отрегулирую карбюратор. Заливаем специальную промывку для двигателя. Машина на ней должна поработать 15 минут. И потом сливаем грязное масло. Это стробоскоп. Timing light по-английски. Он служит для того, чтобы мы могли проверить углы зажигания, а подключается он к системе питания автомобиля и к проводу, идущему на первый цилиндр. Также я снимаю крышку карбюратора, чтобы у меня был доступ до него, и я мог настроить подачу воздуха и топлива. Настало время снять масляный фильтр с масляного насоса, с его же корпуса. Руками это вообще не получается никак сделать. Я не знаю, я прикладываю колоссальные усилия сюда. При этом я все это замыл, замочил специальными средствами. Сейчас попробую открутить.
знаю, сколько лет его не меняли. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Опа, пошел. Пошел. Есть. Но, естественно, на машине все это сделать невозможно абсолютно было. Сейчас все это буду зачищать, отмывать, разберу, прочищу все внутри, смажу и соберу обратно. Поставлю на машину, и потом уже можно будет смело ставить новые фильтры. Ставлю новую прокладку и ставлю насос на место. Ну а пока мы меняли масло, Дима успешно закончил пуш-бар, и сейчас мы будем его ставить. Наш чарджер все больше и больше похож на легендарного генерала Ли. Пуш-бар установлен, выглядит он очень круто. Функционал у него тоже, в принципе, сохранен, поскольку мы его подцепили на лонжероны, и он действительно мощный. Следующий этап – это замена дисков. Диски у нас тоже есть, благо синий чарджер приехал к нам на таких же точно, как были в фильме, поэтому мы сейчас меняем местами, эти диски ставим туда, а новые сюда. И комплект будет полностью закончен. Все, мы закончили установку новых дисков, которые подходят по стилистике нашему генералу Ли. Сейчас машину опускаем и наконец-то выезжаем на улицу. Ну что, вот и настал тот самый момент, когда наш чарджер, в принципе, готов к выезду. И сейчас мы поедем и совершим первый пробный выезд на дороге общего пользования. You
доехали до смотры, мы это сделали. Тачка, в принципе, в порядке. Есть какие-то маленькие проблемы. Естественно, гигантский люфт в рулевой во всей. Но мы не быстро ехали, поэтому все было безопасно. Я думаю, вы видите по картинке, какой контраст вообще сейчас. Серая погода и яркое пятно на фоне. Естественно, мы приехали на смотровую. Здесь потрясающий вид, мало машин. Посмотрите кадры. Надеюсь, вам понравилась эта серия. Мы реально старались. И дальше будет больше. Обязательно подписывайтесь, ставьте колокольчик. До встречи, пацаны. Нет, пацаны можно вырезать.